Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Вопроса об отставке правительства в Верховной Раде сегодня на повестке дня нет. Несмотря на то, что накануне президент направил спикеру парламента Александру Турчинову письмо с просьбой безотлагательно определиться с вотумом доверия Кабинету Министров. Также глава государства указывал на необходимость депутатам вернуться к вопросам рассмотрения изменений госбюджету и налоговому кодексу. Нет сегодня на повестке дня и традиционного дня и традиционного для пятничного заседания часа вопросов к правительству. Чем же занимаются депутаты, спросим у нашего парламентского корреспондента Веры Свердлик. Вера, здравствуй, ждем подробностей. Здравствуй, Вика. Письменного заявления Арсения Яценюка нет. Именно поэтому депутаты не рассматривают вопрос отставки премьера в сессионном зале. Все дискуссии перешли из зала в кулуары. Тут представители фракции Батькивщины и партии регионов говорят, что готовы отпустить Арсения Яценюка. А вот свободовцы и ударовцы говорят, что он остается премьер-министром Украины и должен выполнять все свои обязанности. А вот делегировать задачи вице-премьеру, в частности Владимиру Гройсману, просто не имеет права депутаты надеются, что эмоции, которые были вчера в сессионном зале, утихнут и Арсений Ценюк вместе со всем составом правительства вернется к своей работе, которую, кстати, депутаты оценивают высоко. Что касается правительственных законопроектов, депутаты говорят, что готовы голосовать за внесение изменений в бюджет и готовы голосовать за реструктуризацию украинской ГТС, но вот только в документы сперва нужно нужно внести несколько изменений. О результатах сегодняшнего дня депутаты на эту минуту рассмотрели уже все запланированные законопроекты. Результат один. Во втором чтении проголосован проголосованный документ, который предполагает отсрочку на мобилизацию мужчинам, у которых трое или больше несовершеннолетних детей, также отцам-одиночкам и родителям инвалидов первой и второй группы. Заседание подходит к концу. Александр Турчинов только попросил за. Держаться депутатов для официального заявления. Каким оно будет, узнаю чуть позже и расскажу в следующем выпуске Вика. Спасибо, Вера. Напомню, с нами на связи из парламента была наш корреспондент Вера Свердлек. Правительство Украины временно возложило выполнение обязанностей премьер-министра Украины на вице-премьера министра регионального развития, строительства и ЖКХ Владимира Гройсмана. Это закреплено распоряжением Кабмина номер 658-Р от 24 июля этого года. Соответствующий документ был размещен сегодня на сайте правительства. Такое решение было принято в связи с заявлением об отставке премьер-министра Арсения Яценюка. И в эти минуты начинается заседание Кабинета министров. В здании правительства работает наш корреспондент. Все подробности уже в следующем выпуске новостей. Над горсоветом Лисичанска Луганской области поднят флаг Украины. Об этом президенту Украины Петру Порошенко доложил генерал-лейтенант, начальник генерального штаба Виктор Муженко, сообщает пресс-служба главы государства. И, как сообщил командир батальона Донбасс Семен Семенченко, силовики всю ночь устанавливали контроль за отдаленными участками города. Несмотря на успехи силовиков, ситуация в зоне АТО остается напряженной. Боевики продолжают обстреливать украинских военных со стороны России. Об этом сообщил пресс-офицер АТО Алексей Дмитрошковский. По его словам, из артиллерии обстрелян пограничный пункт пропуска Мариновка и два блокпоста сил АТО и Из стрелков оружия и гранатометов блокпост около Дебальцева. По словам Дмитрошковского, террористы продолжают использовать установки «Град». Сегодня ночью террористы продолжили обстреливать блокпосты. Так в час ночи с БМ-21 «Град» открыли огонь по аэродрому в Луганске со стороны населенного пункта «Фабричная». В 3 и 4 часа ночи с «Градов» обстреляли блокпост близ населенного пункта «Веселая гора». Осуществлен обстрел с БМ-21 «Град» позиций украинских войск близ Березового и блокпоста недалеко от населенного пункта «Мариевка». В Луганске за сутки из-за полученных огнестрельных ранений и травм погибли двое мирных жителей, еще семеро были ранены. Об этом сообщили в пресс-службе горсовета. Под артиллерийский обстрел попали дома в Артемовском, Жовтневом, Каменобродском и Ленинском районах города. Также в результате вооруженных столкновений были повреждены системы жизнеобеспечения Луганска. Коммунальные аварийные службы города работают в усиленном режиме, восстанавливая коммуникации и возобновляя подачу света, воды и газа абонентам. Один мужчина погиб, и две девушки получили тяжелые осколочные ранения в результате обстрела в Донецке. Об этом сообщили в пресс-службе Донецкого горсовета. Активные боевые действия шли в периметре аэропорта. В то же время жители всех районов города сообщают о звуках взрывов и залпов, которые длились всю ночь. Вместе с тем утром боевые действия прекратились. Коммунальные предприятия работают в штатном режиме, общественный транспорт вышел на линии. Продолжаются работы по восстановлению электроснабжения. Еще два российских беспилотника сбито в Луганской области. Накануне вечером сотрудники Госпогранслужбы вывели из строя два летательных аппарата, которые нарушили воздушное пространство Украины и выслеживали места дислокации личного состава и военной техники у границы. Их сбили из стрелкового оружия вблизи одного из пунктов пропуска. Беспилотники передали СБУ для дальнейшей экспертизы. Напомним, в четверг в Харьковской области около границы с Россией пограничники обнаружили беспилотный летательный аппарат без опознавательных знаков. МВД Украины начало уголовное расследование в отношении лидера ЛДПР Владимира Жириновского и лидера КПРФ Геннадия Зюганова. Политиков подозревают в финансировании действий, направленных на изменение границ территории и государственной границы Украины. Напомним, 22 июля Главное следственное управление МВД Украины открыло уголовное производство в отношении министра обороны Российской Федерации Сергея Шойгу. Ему инкриминируют организацию незаконных вооруженных формирований на территории нашей страны. Суд Воронеже рассматривает апелляцию на арест украинской летчицы Надежды Савченко. Об этом в своем твиттере сообщил адвокат летчицы Марк Фейгин. При этом судебное разбирательство проходит в открытом режиме. Однако саму Савченко в зал суда не привезли. Она участвует в заседании в режиме видеоконференции и дает показания на украинском языке. Сторона защиты настаивает на изменении меры пресечения с ареста на залог. Тем временем прокурор выступает категорически против этого. Также адвокаты Надежды считают, что суд первой инстанции на нарушил ее право на ознакомление с материалами следствия на родном языке. Украинская летчица инкриминирует якобы причастность к гибели российских журналистов. При этом сама Савченко в интервью телеканалу Life News, который считает рупором Кремля, категорически отрицает обвинения российской стороны. То, что меня обвиняют в убийстве русских журналистов, в принципе, никогда бы этого не сделала. Не стреляла бы никогда в безоружного человека. Как сказал когда-то один генерал из армии Степана Бандеры, когда тот решил же его убить, что если моя смерть нужна Украине, то я готова Не Неважно, то есть не боюсь. Боюсь навредить своей жизнью, либо своей смертью, боюсь навредить своему народу. Мне не страшно умереть, как бы это сознательный выбор, не надо тоже этому удивляться. И мне вообще было проще умереть на Украине, чем жить в России. Ну, возможно, меня показательно убьют. Даже смертную казнь за то, чтобы. Но ну, это один из вариантов. <э, как бы, возможно, меня посадят, да, потому что там не смогут больше недолго добраться. Возможно, меня обменяют, там, сделают все прощения, там убийцы, русские журналисты или еще что-то. Разыграют, как разыграют. Главное, чтобы все закончилось на Украине, миром. Украинская летчица Надежда Савченко участвовала в антитеррористической операции на востоке Украины как доброволец. В середине июня она попала в плен к пророссийским боевикам, которые вывезли ее на территорию России. Дело о вывозе летчицы в Федерацию рассматривает Европейский суд по правам человека. Канада ввела новые санкции против России. Как сообщает пресс-служба правительства, в черный список попали компании, которых затронули санкции США. Речь идет о секторальных ограничениях в отношении Газпромбанка, Внешэкономбанка и Новотека. Также в канадском санкционном списке концерн Алма-Сантей и несколько структур Ростеха, в частности концерн Калашников. Ранее решение ввести экономические ограничения в отношении широкого круга россиян заявил премьер-министр Канады Стивен Харпер. Токио рассмотрит вопрос о расширении санкций в отношении России в связи с крушением малазийского Боинга. Такое решение было принято на совещании Совета национальной безопасности страны, на котором присутствовал и премьер-министр Японии Синзо Абе. При этом конкретные меры будут определены после того, как ЕС опубликует список новых ограничений в отношении Москвы, которые Брюссель обещает обнародовать уже сегодня. В Юрмале на песенном конкурсе «Новая волна» российские звезды устроили флешмоб в поддержку Украины. Соответствующие снимки опубликовали СМИ и пользователи соцсетей. Эстрадные исполнители фотографировались в одежде сине-желтой гаммы. Поддержала флешмоб и Алла Пугачева, которая появилась на ряде цвета украинского флага. Примадонна также разместила фото музыканта Тимура Родригеса с подписью «Родригес, респект, принял эстафету». Напомню, ранее свою гражданскую позицию выразил певец Ван Дорн, который вышел на сцену конкурса «Новая волна» в фут футболки с изображением Трезуба и исполнил песню на украинском языке. Мы ну пока на этом все еще увидимся. До встречи!